Всем привет! Решил записать видео по разбору ноутбука Thunder Robot 911 ARD. Столкнулся с проблемой такой, что надо было поменять здесь жесткий диск. Точнее добавить его. И в сети я не нашел нормального видео. Нашел одного парня, в котором он рассказывал, что очень сложно все снимается. Но потом в конце видео все-таки добавил, что второй раз легче. Поэтому решил записать видео, как это делается. Так как у него отрывками и не всегда более-менее понятно. Для этого нам понадобится карточка такая у меня есть. Свой парк еще осталась старенькая, да, пластиковая. И вот такая у меня бирочка есть с пленкой, да. Но если такой нет, жесткого диска тоже есть пластиковая такая штучка, чтобы не поцарапать наш ноутбук. Также я вам покажу, как избавиться от скрипа, потому что, судя по всему, у этой линейки это болезнь. Идет скрип на креплениях монитора. Ну и еще хочу добавить то, что здесь пломбочка стоит. Такая. Мы ее не повреждаем. Как я сделал? Я взял строительный фен, нагрел ее и демонтировал. Такой у меня фен есть. Чуть-чуть нагрели и демонтировали. Главное, чтобы не перегреть плату. Собственно, приступим. Я буду начинать с бока. Сюда вставляем очень узкие отверстия. Я тут немножко вставляю сюда, чтобы образовался паз. И уже в образовавшийся пазик я вставляю нашу карточку. Все, одна отошла. Красик. Здесь отошло. Здесь отошло. Так. Второй раз он прям как по маслу. И так, еще один момент. С этой стороны мы сейчас сделаем. Так. Первый раз было попроще, если честно. С этой стороны вставлять. Попробуем посерединке. Примерно. Не хочет. Сложновато так. А тебя, если мы поставим... Вот ты. Какой затейливый. Так, сейчас еще раз. Не хочет.
Самое прикольное в том, что первый раз, вот, когда я вскрывал его, он с этой стороны пошел легче. Так, вот у нас получилось. Проходимся, здесь открываем защелки. Вот, все готово. Готово. Все, пожалуйста, вот она крышка, ничего сложного нет. Самое главное делать это аккуратно. Вот такая вот пластиковая упаковка с жесткого диска, который я уже установил. Вот он. Может быть, я его поставил неправильно. Если неправильно, пожалуйста, напишите или добавьте что-то, потому что, судя по шлейфу, как вот он шел в комплекте с ноутбуком, я его поставил, я думаю, что он должен стоять именно так. Если же нет, ну, можно будет как-то переставить, хотя я думаю, что как-то по-другому он не встанет. Ну, так, на всякий случай. Так, крышку сняли, там жесткий поставили. Что мы делаем со скрипом? Вот они, салазки, крепление монитора и основание ноутбука, да, который у нас открывается, закрывается. И вот в эти моменты что я сделал? Я взял вот такую вот штуку. Силиконовая смазка антискрип. Устраняет скрипы. Вот. Я аккуратненько квадкой закрыл, да, и обработал полностью все вот здесь металлические соединения. Здесь, в этой части, и еще вот здесь вот в пазик немножко тоже вот туда пшикнул. Ну и с этой стороны соответственно. Вот, поначалу у меня скрип не убирался. Я пробовал его открывать-закрывать по несколько раз. Скрип не убирался. Я уже думал, надо снимать, крышку монитора. Вот эту вот часть и обрабатывать там. Но потом все-таки соединение смазалось. Вот, пожалуйста. Да, есть там что-то, но совсем не то, что было раньше. Абсолютно. Вот, конечно, стоило бы добавить оперативки, снять батарейку, заменить термопасту. Вот, ну, я думаю, что когда появится оперативка, тогда и сделаем. В принципе, собирается он очень быстро. Вот. Также установим на место. Все очень просто. Садится на свои пазики. Спокойненько. Без усилий. Все. Ну, дальше уже всем все понятно. Закручиваем наш ноутбук. И клеим нашу пломбочку обратненько, чтобы гарантия не слетела. Все, всем спасибо за внимание. Всего всем наилучшего. Пока.